Звичайно, що рахунок не, задов... не може задовільнити. А як ви розціните гру вашої команди, оскільки команда провела фактично тільки один... єдиний удар наприкінці матчу, який міг змінити рахунок, але цього не сталося. Чи, важко... Чи можна було розраховувати на позитивний результат, коли не було моментів? Ну вважаю, що ігра... ну, ми строїли гру от оборони. Тому... Надеялись, что какие-то шансы у нас появятся, но он появился только в конце матча. Так, в целом, игрой доволен, самоотдачей ребят, конечно, тяжело. В всегда играть тяжело, поэтому строили так игру, хотели к ним присмотреться, как они играют, потом уже что-то начинать делать свое. Но где-то получилось, где-то не получилось. Плюс психология для детей – это первый такой финал, поэтому их понять можно, они где-то перегорели. Я их... Всю игру подгонял чуть-чуть, чтобы выше встречали. Но они так этого и не сделали, конечно. Ну, да, поэтому ну, думаю, что с каждой игрой мы будем уже двумя следующими соперниками, будем строить игру по-другому, будем стараться играть первым номером. Не делаем никакой трагедии. Для нас это большой опыт. И я очень горд за своих детей. Что они уже здесь, это уже для них очень-очень и очень. Дуже да. якобы.